Россия, родина, семья. Автор стихотворения Елена Шабанова. Читает Марина Ермолаева. Раздольная, родная, величавая, омытая слезами поколений, святая, изначально придержавная, сложившая тома стихотворений, из пепла и руин не раз восставшая, языческая, но и патриаршая. Россия, в годы тяжких испытаний, у стен твоих мятеж и войны, судьба твоя у Бога на ладони. Молись и плачь, взывай к тому, кто свят. Он был и за тебя, о Русь, распят. Яви же на поклон и стар, и млад. Золотая Россия моя, воля, вольная воля, драгоценное сердцу земля, ведь твоя боль моя. Снова время пришло воевать нам за лучшую долю. Обними, дорогих сыновей, моя родина, мать! Сколько раз ты с колен поднималась, сколько раз Русь моя снова падала в грязь. Но тебя клевета не касалась, и жила ты, Россия, сквозь слезы смеясь. О, Россия! Святая Россия, родная, перед Богом своим я прошу, преклонись, умоляю тебя, дорогая, подними свою голову ввысь. Не летят над тобой журавли, вновь летят самолеты, а озера глядят сквозь туманы печали твоей. Устремилась в молитве душа к необъятным высотам, поднимается стон, стон багряных полей. Знаю, Родина, знаю, что ты победишь испытания, словно золото будешь сиять ты крестами церквей. О, Россия, держава моя, ты пройдешь все страдания, и воспрянешь, земля, от позора для славы своей. Наши семьи по праву крепки и верны, в ней растут молодые отцовы сыны, подрастают любимые нежные дочери, их ласкаем, храним, бережем, любим очень мы. На рассвете большая семья просыпается, и друг другу они за столом улыбаются. Молодые и сильные, дети, родители, все живут, уважая в семье долгожителей. Было так на Руси, было так все века, только вспять потекла благоденствие река. Семьи стали мельчать, там один, может, двое, наших деток все меньше гуляет во поле. Нужно думать о том, что мы внукам оставим, чем гордимся и что во главе мы поставим. Игры, смех, неприязнь, к людям неуважение или радость, добро новому поколению. Семьи вновь увеличились, стали расти, на свободной земле им и жить, и цвести. Пусть свобода останется с нами повсюду, да прославится в жизни страны наши люди. Процветай, человек, для земли и труда, быть
жить Руси, жить Руси навсегда, навсегда.